Здрасте. Понимаете по-украински или нет? Да, конечно. Гражданин Украины? Я? Да. Ну, конечно. Есть. Причину основания для проверки документов. Знакомте, пожалуйста, меня с ним. Ні-ні, я по я понял, стану. понял вас справи нарушення моїм. Знайоміте, пожалуйста. Тобто, справу порушення. Я вам Ви мене. Тобто фото, знати, відео, фіксацію або покази свідків двох. Складаємо адмінматеріал. Все. И вам счастливой службы, у меня хорошие дороги как, и разъехали. Как было звертаться? Юрий. А? Юрий. Юрий. А я сниму вам, что в связи с темной порой я вам могу сделать пусть не зауважен. В связи mm -hmm. с незначимостью правопорушения. Это mm -hmm. раз. Да, воно предбачено. 11.5 предбачено статьей 22. За малозначность. По-друге, э, згідно 252 статті Адмінкодексу України, мне ты очень приятно, что вы знаете эту статью. На самом деле, мало кто ее знает. Мне очень приятно. А, да, совершенно верно. Коль вы начали а, пользоваться этой статьей, а, смотрите, а, есть такая статья, как 268 и малоизвестная 280. А, то есть, объясню. 268, я думаю, вам не стоит объяснять, а 280 я разъясню, если вы не знаете. 280 стаття гласить, що е, повинно бути е, на дану особу, яка керувала та порушила, е, на яку е, проводиться адмінматеріал. тобто е, 22 стаття підпадає під розгляд справи адмінматеріалу. Тобто, зараз у нас, е, я скажу на русскому йде адміністративне Добре, розбирательство. Скажем так, скажу своими словами, цитировать не смогу, к сожалению. Вы должны э, несущественно темные парады были, нет, доказать, что правонарушение совершено конкретно мной. То есть э, данное правонарушение объясню проще. Наглядным примером элементарно с пассажиром могли поменяться вот и все. Я вас понял, о чем вы. Да. Ну, в связи с тем, что вы как бы и не пристегнуты еще к всему -то тому. А это то -то возможно. То, тоже, да, да. Но мы стоим, мы не двигаемся, поэтому о ремне глупо что-то говорить. Прошу, прощай, вам тяжело да. документы или а, Нет, мне абсолютно не тяжело, просто жизненная позиция такая. Принципиально? Да, да, да. Простите, но вот так вот есть. Здесь, ну, здесь. можно я вам приведу пример? Дайте раз шмальнуть с пистолета. Я просто последний а раз в, в, армии с -а стрелял. У меня? Да. да нет, нету, к сожалению. Было бы, я ходил бы. у вас есть второй. Это служебная служба по Да, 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 да. Я, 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 я в, в принципе. Написано. То есть, не, я, я все прекрасно понимаю, да. Я даже служба более, вам дружба. скажу, знаю, что да. портупею с огнестрелом не имеете права на дубовый наряд вообще с себя снимать. Пардон за грубость речи сходить даже по нужде. Да, в армии служил, знаешь, что такое. Вот, поэтому, честно, без обид очень приятный диалог с вами, но, увы, ну, безосновательно. Что если безосновательно? Ну, а, показывать документы. Статья 11, пункт 21, документы привязаны ЛШП при подозрении, Поэтому в чем? Підозрювати мене взагалі безсмислено. Розмови у нас почалися не про своє, в з статтею 268, статті, а усні докази, мої ті, що, на мою думку, дуже погане було дорожнє полотно. Тому я... О, то за екскурс цілий. Так, я ж кажу, 1 з 5 вона підпадає під 22 статтю, Тут, так, да, питань немає. Документи ви не хочете підтримати? Ну, понимаете, смотрите, ну, не, тут вы, не, знаете, не, да, не, вы начали, тут уже 26-й попахивает, не, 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 я не отказываюсь показывать документы, и, ну, тут нет у нас хочу, не хочу, буду, не буду, я обязан их предоставить э иметь и по 24 как гласит да предоставить но э курируя 11 э статья 11 пункт 21 проверят документы лучше при підозри поэтому если э вы меня в чем пидозриваете або мабуть имеет транспортный засип э то будь ласка ну узнаем это ну, без пытай у но вас и... да я не поэтому поэтому <свят> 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 Честно, ну не вижу. Не вижу оснований, не вижу смысла. Ну, хорошо, все. Верит. Снимите мундир, с прибольшим удовольствием познакомимся, предоставлю все. А, так, у меня, знаете, это как у вас на транспортные средства марки BMW. Есть какая-то такая патия к ним. BMW? Да. Хороший немецкий Ну я бы немного по-другому перефразировал. Не совсем хороший, но немецкий. Ладно, да. Хорошо. Всего Да, легкой вам службы. Спасибо. Доброй ночи. До свидания. А ты надумаю продаешься.